10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В мире будет больше радости, если будет больше сладостей, лимонада и пирожных, шоколада и конфет. Это просто наслаждение, это просто объедение. Для детей на целом свете ничего вкуснее нет. На клубничное варенье поднимает настроение. Вместо щей и манной каши будем есть его всегда. Шоколадные конфеты нам заменят все омлеты. Только взрослым мы об этом не расскажем никогда. В мире будет больше радости, если будет больше сладостей. Море вкусной карамели, сладкой ваты облака. Будем вафли есть и пряники. Взрослые, не надо паники. Будут целые наши зубы, знаем мы наверняка. На клубничное варенье поднимает настроение. Вместо щей и манной каши будем есть его всегда. Шоколадные конфеты нам заменят все омлеты. Только взрослым мы об этом не расскажем никогда. В мире будет больше радости, если будет больше